Вот скажи, Рит, почему все девушки мечтают встретиться с актерами, танцорами, певцами? Неужели им так интересна жизнь знаменитостей? Мне кажется, что просто мы, девушки, очень любим мечтать. Нам кажется, что актер на экране, он будет таким же прекрасным мужчиной в жизни. Ведь в жизни все совсем иначе. У них же есть свои сложности, проблемы. Но дело ведь не в этом. Дело в возможности встречи со звездой, в шансе. И вообще, мне кажется, что встретиться с талантливым и успешным человеком – это всегда интересно и познавательно. Мы узнали имена 3 победительниц, которые отправятся на свидание со звездами и проведут с ними несколько незабываемых часов. С одной из них, Ольгой Храбковой из Санкт-Петербурга, которая пойдет на свидание с Алексеем Чадовым, мы познакомимся уже сегодня. Мы познакомимся с ней уже сейчас, потому что у нас есть сюжет, который расскажет об Ольге и о том, как она победила. Мне позвонили организаторы и сказали, что я победила. И на самом деле сначала я даже не поверила и сказала, что, наверное, это шутка. Я не знаю, чего ждать от этой встречи, и, по крайней мере, я очень бы хотела, чтобы наша встреча прошла душевно, в дружеской обстановке. Я жду. Я жду. Меня зовут Ольга Храбкова, мне 29 лет. Я живу в городе Санкт-Петербурге, и я победительница конкурса «Свидание со звездой». И я еду на встречу с Алексеем Чадовым. Вон, как кажется, я вижу, смотри, красивая Слушай, блондинка. точно, очень похожа на девушку с фотографией на сайте. Оля, привет! Привет! Я Паша, это Рита. Я Оля. Мы ведущие проекта «Свидание со звездой». Тебя ждет незабываемый день. Это свидание с Алексеем Чадовым. И весь этот день мы будем показывать и рассказывать о том, как ты готовишься к этому свиданию. И прямо сейчас ты едешь в отель, оставляешь вещи, отдыхаешь и отправляешься в салон красоты, где тебя уже ждут стилисты. Рада приветствовать вас в нашем салоне красоты. Меня зовут Ольга, и сегодня я буду вашим стилистом. Я смотрю, вы уже почти закончили. Да, над нашей героиней отлично потрудились. Оль, как тебе образ? Ты довольна? Мне очень нравится, это именно то, что я хотела. Здравствуйте. Добрый день. Меня зовут Сергей Митрошкин. Я буду вашим инструктором. Очень приятно, Алексей. Пожалуйста. Спасибо. Я просто большой автолюбитель, так скажем. Люблю гонки, машины, все, что с этим связано. Когда ты сам за рулем, ты вот, собственно, как один дома. Когда, конечно, кто-то едет в машине, люди по-другому начинают сразу себя вести на дороге. Особенно, когда девушка красивая рядом. Это просто меняется в корне, меняется стиль вождения. Особенно у молодых, горячих парней. Поскольку мы этот период как-то миновали, так скажем, мы все равно ездим спокойно, поэтому нашей девушке не стоит переживать. Класс! Машина! Ну что, мы прошли инструктаж на этой замечательной машине, поэтому мы ждем героиню, ждем Ольгу. Меня Леша зовут. Меня Ольга. Очень приятно. Очень приятно. Не страшно вам, глядя на это чудо техники? С вами нет. Точно? Точно. Тогда предлагаю вам переодеться.
Я жду здесь тогда. Хорошо, спасибо. Тебе очень идет, кстати. Очень непривычно. Да, очень неприлично девушку видеть в такой амуниции, правда. Но тебе правда идет. Спасибо большое. Я предлагаю тебе одеть шлем по технике безопасности. Совсем не хочу тебя напугать, но просто как бы нужно. Ездить будем аккуратно, Хорошо. правда. Непередаваемые ощущения, ноги трясутся, не знаю, душа ушла в пятки. Мне очень круто. Спасибо тебе большое за мой адреналин. Действительно, это драйв, и это очень круто. Это настолько не повседневно, что моих впечатлений хватит надолго. Слава богу, я старался. Очень рад, что тебе понравилось. Я очень уважаю твое творчество. Мне очень симпатизирует твоя харизматичность и твое умение передать какую-то эмоцию. После того, когда я вышла из кинотеатра, а это было, по-моему, первое свидание с молодым человеком, меня позвали в кино на 9-ю роту. Я 3 дня плакала. Мне очень понравилось с тобой общаться. Помимо твоей красоты и внешних твоих природных данных, в тебе сразу виден интеллект. Это не может не нравится просто никому. Это, безусловно, умная, красивая женщина – это подарок судьбы. Друзья, мечтайте, не стесняйтесь, ставьте цели, идите вперед. И главное, делайте что-то. И обязательно это сбудется. Удачи вам. И тебе. Это мой первый опыт вот в таком формате встречи. Хорошая идея выехать сюда, за город, покататься, пообщаться. Вот что-то в этом есть. У меня тоже мечта сбылась сегодня. Не только у девушки. Это получилось у меня колоссальное удовольствие. Ты обратила внимание на то, как изменилась Ольга после общения с Алексеем? По-моему, встреча прошла просто прекрасно. Но я предлагаю спросить обо всем у Ольги. Да, потому что прямо сейчас Ольга появится в нашей студии. Привет! Привет, Оля, привет! Ты молодец. Спасибо. Расскажи нам, как все прошло? Встреча прошла просто великолепно. Алексей замечательный собеседник, он очень обаятельный мужчина, харизматичный, интеллигентный, воспитанный, культурный. Вот, он поддерживал меня на протяжении нашей поездки, он говорил, что не переживай, все будет хорошо, все окей. Получается, твоя мечта побывать на съемках, стать звездой, пообщаться с человеком, которого ты видела на экране, сбылась. Можно так сказать? Конечно, можно, даже нужно. А еще самое главное, и что меня очень радует, что эта мечта сбылась обоюдно, потому что Алексей тоже исполнил свою мечту, и сегодня в первый раз он участвовал в таком мероприятии, катался на гоночном автомобиле. Спасибо, Оль. Мечтайте, и пусть ваши мечты сбываются. И помните, ведь от мечты до звезд рукой подать. До встречи! Ваш конкурс, все это событие дало мне колоссальный стимул. В чем-то я поверила в себя, в чем-то я убедилась, что я могу перебороть где-то свое волнение, какой-то страх, может быть, даже открыться. Спасибо вам всем за то, что вы мне дали такую возможность.